Одмінна складова кожної зустрічі інвесторів спілкування про те, чого вдалося досягти. А останній мітинг мав на меті не лише донесення інформації до всіх, хто зацікавлений у будівництві. Інвестори відзначали і сумну річницю тяганини з компанією Моноліт. Силы у цьому двубоя, на думку людей, ривне Мы к этому не готовились специально. Мы не имели навыков такой борьбы, не имели финансового ресурса, кадрового ресурса, организации. Против нас стоял и продолжает стоять за малым исключением весь коррупционно-бюрократический аппарат государственной власти страны, который по понятным каждому гражданину нашей страны причинам стоит не на страже интересов простых людей, а на страже... Э интересов таких горе-строителей, с которыми столкнулись мы. И понятно, что это делается не бескорыстно. Расценки на услуги свободно публикуются в прессе, а милиция регулярно публикует рейтинги топ-взяточников. Звертались инвесторы трипільської брамы Протягом року и до столичных высокопосадовцев Адже прагнуть вырешить конфликт у рамках закона Через некоторое время после зачтения Соответствующего постановления спикером Верховной Рады Литвины По депутатскому запросу депутата от фракции Блока Литвина Синченко Передается на уровень высшего ВВД города Киева Накладывается арест на весь комплекс Далее в первой половине 2009 года Проводится не одно собрание Верховной Раде Оксана Белозер посещает наш объект Відстоювати право на власне житло разом з дорослими прийшли і їхні діти. Зробили вони це за допомогою малюнків на папері. Діти зображували свою мрію отримати власний дім. Варто зазначити, що ця показова акція малюнків можливо найзворушливіша спроба добитися правди. Обдурені мітингувальники вдалися не лише до радикальних гасел на транспарантах. Вони влаштували ще й свої рідні проводи керівництва моноліту до місць не дуже віддалених. Допомогли і зібрати для одного з керівників компанії генпідрядника нехитрі пожитки у посилці. Книжечка для хвилин дозвілля. Посуд, сухарі та дещо інше. Рік марної боротьби за свої права змусив інвесторів самих винести вирок Окрушкіну. Окрушкіна на нари. А Крушкіна на нари. Окрушкіна на. Нари. Окрушкіна на нари. Грузите, грузите. Не все так безнадійно за час виснажливої боротьби за своє житло. С компанией Монолит инвесторы могут похвалиться и невеликими перемогами. Монолит отказывается выдавать техническую документацию, поэтому в этом нам помогает уголовное уголовное процессуальное право, которое позволяет силой забрать у него то, что принадлежит и то, что то, что уже проплачено деньгами инвесторов и передать это инвесторам для того, чтобы это можно было кому-то передать просто инвесторам. Это передать нельзя. Естественно, это должна быть какая-то организация. Был создан кооператив жилищно-строительный. Кооперативу э, была, как я уже сказал, передана земля. И в рамках уголовного процесса, насколько мы, нас информируют э, правоохранительные органы письменно э, произошла выемка э, документов. Вот и часть документов уже находится у следствия. Инвесторы переконаны, срушить будівництво с мертвой точки можно. Для этого у Нагоди стане резервный фонд финансовой компании. Финансовая компания, в принципе, не против передать этот резервный фонд, однако, однако законодательство наше не позволяет его разблокировать. Его разблокировать можно только после того, как объект будет введен в эксплуатацию. А без этих денег объект не может быть достроен и введен в эксплуатацию. То есть мы сейчас добиваемся правдами и неправдами через Верховную Раду, через суды, чтобы все-таки нам разрешили использовать эти деньги. Если у нас появятся эти деньги, это где-то 6,5 миллионов, мы, наняв генподрядчика, генподрядчиков на сегодня есть, в принципе, достаточное количество, От можна буде передати ті дії стройматеріали і начать строїти. А вимагають інвестори і притягнення до карної відповідальності посадових осіб з моноліту. А для цього вагомим аргументом стануть результати спеціальної експертизи. Любые эксперты, которые сюда приезжали, естественно, они говорят, что здесь на 34 миллиона не построено. Это же на первых собраниях говорил сам монолит, что я, ну, если вы помните, есть протоколы и так далее, есть интервью окрушкина, что это все здесь. Вот здесь оно в паркинге, оно в бытовом комплексе, который он продал, оно в школе искусств, хотя они должны строить были это со своих денег, оно еще где-то. Вот, и он обещал, что мы это будем продавать и вернем вам деньги. Теперь он занял такую позицию, когда запах ложа о том, что все 34 миллиона это здесь, имеется справка у нас, что здесь 12 миллионов, справка с мокрой печатью с подписью. Также у меня имеется документ, который нам в свое время давал «Монолит», там где четко эти 34 миллиона расписано и там, к сожалению, это ксерокопия, но тем не менее, и там также были обозначены объекты, как паркинг, торгово-бытовой комплекс, что туда именно эти деньги были потрачены. своє слово должна сказати судна експертиза, яка чітко скаже, сколько денег на стройке. Позбавлені даху над головою інвестори вирушили в Тацинки у гості до одного з винуватців своїх проблем пана Окрушкіна. Господар гостей не чекав, и хотя вони пробыли с подарунками, вітати его кружкин вырешил у компании правоохоронців. Я сейчас вызову милицию, так и буду разговаривать при милиции. Значит, если есть у кого-то а, а, санкции на это проведение на этого дела, проведения а, этой акции, пожалуйста, ну этого, этого бесчинства. Если есть, пожалуйста, давайте будем разговаривать. Если есть ко мне лично претензия какая-то в письменном виде, я, пожалуйста, готов или же в суд ко мне. Значит, если если, в суд, если, если или ко мне, то в суд. Если есть какие-то претензии к моей фирме, которую я представляю, пожалуйста, как говорится, к этой фирме, той самое в судовом порядке. А вот это вот бесчинство, которое это организовано, это просто бесчинство. Всем миром собирали. Иди сюда! Да мы к тебе жить приехали, дорогой! Намагання інвесторів перевернути до себе увагу організованим мітингом трансформувалися у гамірну акцію протесту під парканом пана Окрушкіна. Люди не скупилися і на різкі вислови. Як є тут гуманні закони в нашій країні, таких людей стріляти треба. надаві виганять босиком на улицю, щоб іскалі і милостыню просили возле церкви, тому що вони вори. Акрушкіна на, на нари Анатолій Андрійович, забери сухарі. На 12 лет собирали тебе на ближайше. Всім міром собирали, всі інвестори забрали. там тебе, тепли речі, Кружечку, ложечку алюмінієву. Пригодіться. І хоча подальші спроби поспілкуватися з генпідрядником у прямому і переносному значенні, наштовхнулися на мур, цей захід ще більше поєднав інвесторів. Адже, як кажуть, разом і генпідрядника можна посадити. Марина Кошкіна, Олександр Костеніков, студія Барт.